Мы едем сейчас на какие-то водопады. Остановились на обочине поснимать красивое место. AGT сказали, ребята, это самая лучшая гоночная команда в России. AGT. Снять, Егор, ты обалдел? Давай мне телефон. А чё, ты пугаешься? Давай, Ну я я тебя же держу. смотрю в экран, я ничего не вижу. Я тебя держу. Вот туда вниз. Вот там как глубоко. Ребзик, я предлагаю завтра тоже взять тачку и жахнуть в седе. Нахрен нужно? Можно. туда- А мы вообще можем сегодня доехать туда, кстати. Ну, я, да, просто видео просто потом предложение, подожди, скажешь. Я буду, я пошла, Просто покататься вот по таким видам. А мы все даже можем и сегодня успеть. После водопадов. Можем завтра выехать очень рано, у нас же машина на 10:30. Блин, это ты говоришь, загнуло. Ой, там уже облака